Решаем 3,14. Значит, 4. здесь нам удобно ввести в рассмотрение следующую функцию. А вот Т1. Т она у нас будет равна единице на паузу. В том случае, если Т1 от Ту и вот, нулев. В том случае, если это не вот этого. Тогда да, ту букву, которая э, приведена в, в услуги задачи, можно преобразовать следующую формулу. Это t равняется интегралу d а вот t минус s на все от S. Ну и э, отметим, что если t минус s выделяет значение от нуля до то единственное выражение единицы на снатол, а в противном случае значит, подозревание выражения обращается. Э, ну и теперь я э, э, обозначаю переменную t минус s как t1, Значит, мы можем данную интеграл на Будет t1, а, 1 1 теперь нам надо раскладывать эти случайные процессы в интегралку. Пусть у нас все от s. Это интеграл для омега, все омега. Значит, на и, и минус и омега x. Значит, тогда мы можем записать, что э, случайный процесс это, он будет раскладываться в интегралку Е e следующим образом. Интегралку ДС1, АОС1, вот интегралку Д омега, ПС омега, Е в степени минус И омега, Т минус Т. что интеграл по переменной т 1 вот у нас интеграл по переменной 1 это у нас как раз преобразование курьев функции А. Это А с волной А. То есть мы видим, что процесс А, Т, он у нас разложился в интеграл курье, причем коэффициент разложения это у нас А с волной А, мегу, на все А, а с волной это омега это преобразование Фурье от функции А. Теперь нам надо на основании вот этого соотношения рассчитать как связано с спектральной Значит, для расчета спектральной плотности для процесса F мы воспользуемся следующим соотношением. G это от омега-1 на дельта от омега-1 минус омега-2. Это у нас будет среднее значение. Это омега-1, а это омега-2. Сопряженное соответствует полному из теоретического материала. Дальше. Это от омега-1. Это у нас будет А от омега-1 на все омега-1. А это сопряженное от омега-2. Это у нас будет А сопряженная от омега-2 на все сопряженное омега-2. Теперь среднее значение пси омега-1 на псисунное омега-2 это ЖКС омега-1 на дельтофункции от омега-1 минус омега-2. То есть получается А от омега-1 на А супряженное от омега-2. Ж от омега-1 на дельтафункцию от омега-1 минус омега-2. Значит, ну и учитывая, что здесь у нас будет функция, можно заменить омега-2 на омега-1. Таким образом мы приходим к выводу, что g это от омега, это g все от омега умножить на квадрат функции а с волной от омега. То есть нам нужно Теперь вы считаете интеграл для А -ос, для А с волной атомины. Нам надо найти преобразование образовании вот от этой функции АТ. Давайте будем считать. А с волной атомины равняется. Изначально это у нас интеграл будет Т1, а у Т1 есть дети не они Теперь мы используем тот факт, что функция А, Т1 нам известна. Получаем здесь интеграл от Б до Тау. У Б 1. Единица на Тау, Е в степени и Омега т а, Ну и а теперь э, интеграл от экспонента он является подличным интегралом. То есть мы можем этот интеграл здесь рассчитать. Значит, что у нас получается? Единица на тау умножить. Е в степени Е минус 1 разделить на Е Вот у нас вот это выражение надо в квадрат по модулю. Здесь умножить на вынести множитель Е в степени Е пополам. Значит, что у нас здесь в итоге останется? есть степени и омега тау пополам минус в степени минус омега тау пополам это что у нас здесь остается и разделить на и омега тау числитель данной дроби это 2 и на синус омега тау пополам здесь можно подписать числитель это 2 и на синус омега тау пополам вот. Ну и теперь э, можно отметить, что когда мы возбудим данное выражение квадрат в квадратный то модуль этой экспоненты равен единице. То есть квадрат модуля А от омега, это синус омега стал пополам делить на омега стал пополам квадрат. Ну И пишем все ответ задачи, что это это от омега это это от омега умножить на вот это вот это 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 омега второго это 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 это